Уважаемые участники нашего мероприятия, приветствуем вас! Поздравляем вас с Днем российской науки! Науки пользуют везде, так сказал Пушкин, выразив значимость наук, знаний, необходимых в нашей жизни. И мы начнем с него, его светлого имени. Личность творчества Пушкина стали путеводной звездой для писателей разных стран и народов, и, конечно, в Якутии. В его творчестве все люди-братья, несмотря на различия. Он интересовался и уважал их обычаи. В этом проявляется с наибольшей силой гуманизм его мировоззрения. Он внимательно изучал народы Сибири, русского севера и Урала. Задумав писать роман о Ермаке, изучал этнографические и исторические материалы о Ханты-Манси, Эвенках, Чукче. Он верил, как и Ломоносов, что могущество России будет прирастать Сибирью. В его библиотеке были научные труды Палласа, путешествия по разным местам российского государства, журнал, посвященный Сибири и Северу, и другие работы. Известны были ему и труды сибирского краеведа Щукина «Поездка в Якутск», повесть «Посельщик», «Сибирская повесть». В его домашней библиотеке нашли книгу очерков, отбывавшая ссылку в Якутии Бестужева. Его работы «Сибирские нравы», эссе, стихотворение Бестужевой «Сааты», «Сибирская баллада» готовы к публикации в журнале «Современник». Судя по этому, его интересовали две темы: русская колонизация Севера, Ермак и его сподвижники и продолжатели, быт и культура коренных народов Севера. Пушкин мыслил исторически. Он понимал, что рано или поздно так называемые младенствующие народы, как называли когда-то чукчи, тунгусов и других, станут в ряд с так называемыми взрослыми цивилизованными нациями, сравняются с ними. Все дело, как это будет протекать. Душа его ликовала, когда народ, когда-то считавшийся диким, выдвигал из своей среды творческих, мыслящих, талантливых людей. Он был верующим человеком, исповедовал православие и уважительно относился к другим религиям. Не понимал, почему различия в способах понимания Бога, принадлежность к той или иной конфессии вызывают вражду, войны. Пушкин стоит у истоков взаимодействия русской и якутской литератур. Так у Кулаковского, как писателя-просветителя, большую роль сыграли произведения устного творчества народа, русской классической литературы, прежде всего поэзия Пушкина. Кулаковский первым из якутян дал научную оценку поэзии Пушкина. В годы учебы в реальном училище он написал 2 реферата «Имеют ли право русские гордиться своим именем? Главные заслуги поэзии Пушкина», где отмечал художественные достоинства его произведений, многогранный талант, богатство языка. Считал, что поэзия его национальна, реалистична и народна. Кулаковский сам писал отличные стихи на русском языке, знал наизусть большую часть его произведений. История сохранила для нас тетрадь, куда Кулаковский любовно переписывал многие произведения русских классиков: Пушкина, Лермонтова, Крылова, Некрасова, Кольцова, Никитина, Жуковского и других. Первые художественные переводы Пушкина сделал Аюнский. В 1922 году он перевел стихотворение «Туча» и включил его в книгу «Песня, стихи, рассказы». Затем были переведены стихи «Пророк», «Кинжал» вместе с Неустроевым, трагедия Борис Годунов с поэтом-драматургом Сафроновым, переведена повесть «Капитанская дочка». Этим он обогатил национальную прозу. Отбор произведений для перевода обусловлен тем, что Аюнскому были близки гражданские произведения русского поэта. Аюнский – инициатор переводов произведения Пушкина
на якутский язык писал: «Мы способны дать гигантов в будущем, если овладеем литературным наследством таких мировых имен, как Гомер, Фердауси, Руставели, создавший свои великие эпические поэмы, близкие нашему народному богатырскому эпосу. Если овладеем наследством гигантов Шекспира и Пушкина, Гёте и Байрона, Горького и Толстого, Ролана и Барбюса». К сожалению, начавшаяся в конце 30-х годов работа над переводом произведений Пушкина на якутский язык замедлилась в связи с начавшимися политическими репрессиями. Многие передовые люди того времени, в том числе Аюнский, были репрессированы, но работа продолжалась. Переводы поэтических произведений Аюнского делал талантливый поэт Иван Орбита. В сборнике «Избранная лирика» Якутского государственного издательства в 1940 году вышли его стихотворения в переводе Орбиты. Знаменательным событием в переводческой пушкиниане стало издание романа в стихах Евгений Онегин в 1954 году талантливого якутского поэта Макарова Дёндянлы. Эта работа получила высокую оценку на Втором съезде писателей СССР, и в 1977 году книга вышла вторым изданием. Макаров работал над переводом много лет. Этот перевод не имеет аналогов. Переводчик сумел передать не только содержание, но и форму. Он придерживается размеров оригинала. Пушкинский роман заговорил на якутском языке так естественно, что кажется, что это не перевод, а произведение поэта-якута. Любовь народная к Пушкину ярко выразилась и в творчестве народного поэта-писателя Якутии Гоголева. Пушкин был его поэтическим кумиром, посвятил ему свои стихи. Он написал произведения, посвященные Пушкину. «Встреча с Пушкиным», «Вторая встреча с Пушкиным». Первое произведение написал, когда ему было 18 лет. Точно подметил основной жизнеутверждающий дух поэзии Пушкина, его верность народным чаяниям, любовь к простому народу и веру в лучшую долю своей страны России. Во второй встрече с Пушкиным передано любовное, трепетное отношение к великому Пушкину. Звучит много тревожных мыслей о том, что мир очень хрупок, что люди в одночасье могут потерять великий дар природы, родную матушку землю. Все мы должны и обязаны сохранить ее. Жизненная кредо Пушкина «творить и мыслить для народа» стало главным для поэта. Он часто обращался к его стихам, перевел на якутский язык его стихотворение «Я помню чудное мгновение», «Памятник», «Зимний вечер», «Я вас любил» и многие другие. Его первый роман «Солнечная гора» о дружбе, любви и верности молодых написан онегинской строфой. К наследию Пушкина постоянно обращаются деятели науки, литературы и искусства Якутии. Нынешнее поколение коренных народов изучает творчество Пушкина на родном языке благодаря переводам якутских писателей. Все новое поколение открывают в произведениях Пушкина богатство мыслей и чувств, значимость общечеловеческих проблем и вечных нравственных ценностей. С годами не исчезает и не иссякает интерес людей к поэзии, к творчеству великого поэта. Он – человек мира, актуален во все времена на планете Земля. Он объединял народы в своем творчестве, мечтая о золотом времени, когда народы, раз припозабыв, великую семью объединятся, приближая это своим творчеством, великим духовным наследием.
Спасибо за внимание. А теперь мы переходим к следующей части нашей программы – выступление Анастасии Никитичны Мыреева, доктора филологических наук, старшего научного сотрудника Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения РАН. Спасибо. Но я тоже поздравляю всех с Днем российской науки сегодня и ознакомлю вас со своими тезисами, скажем так, да? На рубеже веков встает задача осмысления развития национальных литератур в полном объеме, в том числе жанровых исканий ведущих мастеров художественного слова. Особенности развития многонационального литературного процесса отражаются и в динамике движения якутской литературы, приобретая своеобразные черты. Как в свое время отмечал Бахтин, история жанров является приоритетной проблемой исторической поэтики. Важной задачей современного литературоведения является рассмотрение основных тенденций в жанровой системе определенного исторического периода. Всякий историко-литературный период имеет свою логику жанрового движения. Так, для якутской прозы второй половины XX века, начала XXI века, показательна активизация эпических жанров прозы, эволюция от рассказа, повести и роману, что отмечено в трудах известных литературоведов Боискорова, Прокопьева, Сыромятникова, Табурокова, Федорова, Данила Бурцева, Васильевой Доры Егоровны, Варвары Борисовны Окороковой, Саргланы Еремеевны Ноевой и других исследователей. Так, освобождение от социальных и культурных догм в атмосфере времени конца века и освобождение от культурных канонов обусловили переход с колеи так называемого социоцентризма к ценностям общечеловеческим, гуманистическим, и что привело к обогащению поэтики, к новому возвращению к основным источникам народной памяти, мифам, преданиям, легендам, олонхо. И в произведениях разных авторов важен этногенетический аспект, позволяющий воссоздать ментальный портрет народа. Якутский роман на рубеже веков предстает как динамично развивающаяся система, находящаяся в процессе обновления, обогащения традиций эпического жанра. За этот период в якутской прозе появился целый ряд типологически значимых произведений романного жанра. Так, если в 50-е и 60-е годы характерен историко-революционный роман, а в 70-е и 80-е годы на первый план выходит социально-психологический жанр, то в 90-е годы активизируется историко-философский роман, что является показателем нового уровня развития литературы. Лучшие романы якутских авторов отличают широкий историко-культурный, этногенетический аспект осмысления истории народа. Возросшая роль личностного начала определила развитие традиционного жанра, актуализацию новых форм романного мышления, обогащение реалистического в основе письма новым обращением к фольклорным истокам, что позволило углубить философский план, усилить гуманистический пафос. Именно выход на новый уровень романного мышления определил типологическое сходство творческих поисков таких разных авторов, как Яковлев Далан, Иван Гоголев-Кындыл, Николай Лугинов, Егор Неймохов, Андрей Кривошапкин и другие наши писатели. Углубление историзма, усиление нравственно-философских позиций, как я уже отметила, определило возврат на новом уровне к народно-поэтическим традициям.
Новый уровень в обстоятельствах этого времени национального самосознания определил обращение к богатству этнокультурной памяти народа. Внимание к психоментальным структурам народного сознания ведет к активному обращению к основным источникам народной памяти. Как отмечал в свое время также Бахтин, во взаимодействии устной и книжной традиции есть моменты как отталкивания, так и притяжения. И вот этот момент притяжения мы наблюдаем в нашем эпическом жанре конца XX века. Всего за 2 десятилетия появился целый ряд исторических романов, в том числе «Глухой Вилюй» и «Тыгын-Дархан» Василия Далана, отзвуки тех времен Николая Петрова, по велению Чингисхана Николая Лугинова, Манчары Ивана Гоголева, трактовая дорога Павла Харитонова «Оюку», Алампа Неймохова, его же роман «По лезвию ножа» и других авторов. Характерно появление в это время. Я остановлюсь на характеристике ввиду лимита времени всего на 3, наверное, основных произведениях этого периода. Так, исторический роман «Тыгын-Дархан» Далана является этапным произведением, открывшим новую страницу в развитии эпического жанра в якутской литературе. В обстоятельствах времени, характеризующегося большей творческой свободой, Далан первым воссоздал в эпическом жанре наиболее сложный период в истории народа Саха конца XVI – начала XVII века. Произведение отличает эпическая масштабность, энциклопедическая широта в воссоздании своеобразного мировидения и мироотношения, даже можно сказать, и мироустройства народа, во многом определенного природой Северного края. Произведение Далана по-своему отразилось такое явление в прозе конца XX века, мы можем сказать даже в мировой литературе, как неомифологизм. Философия народной жизни представлена в единстве фольклорно-мифологического и исторического планов. Текст эпического полотна основан на народных преданиях, наполнен поэзией Лонхо, что определило своеобразие стиля. Автор творчески переосмыслил народные предания, пропустив их сквозь призму личностного, эмоционального восприятия, насытив глубоко лирическим чувством патриота и гуманиста. Роману предпослана, как мы помним, благодарность народным сказителям и фольклористам, сохранившим исторические предания. Ведущие исследователи якутского фольклора Эргис и Ксенофонтов особое внимание уделяли циклу преданий о Тыгыне. Основываясь на исторических фактах, Ксенофонтов утверждал, личность якутского царя Тыгына теперь уже перестает быть мифическим персонажем. И он же продолжал, по понятиям современных якутов, Тыгын являлся царем и повелителем всего якутского племени. Центром эпической структуры жанра является трагическая фигура героя народных преданий. В традициях эпического сказания образ Тыгына монументален. В описании внешности вождя больше статичности, повторяющихся характерных деталей. Мы помним, что в романе часто автор обращает внимание на читателя на его орлиный взор, решимость в движениях, какая-то целеустремленность во всем его облике. Сильная, целеустремленная натура, Тыгын умный и волевой правитель, незаурядная личность. И не случайно своим любимым героем он считает Кудамсу Великого. Как и герой Аюнского, он одержим идеей служения народу и с молодых лет устремлен к единой цели – сплотить якутские роды в один могучий Иль. В трактовке сложной личности автор верен логике народных преданий. Трагедия Тыгына в том, что он, убедившись в черте мирных средств, все более утверждается в стремлении насильственно объединить народ и входит в трагический конфликт с ближними. Вечный вопрос, любые ли средства приемлемы для достижения целей, постоянно мучает его. Тыгын подспудно чувствует, это передается во внутреннем монологе, что, отрекшись от своих детей, от близких, он потерял лучшее в себе.
то есть рассек свою душу надвое, светлую чистую половину ее он без сожаления отбросил прочь и сохранил темную и жестокую сторону, чтобы безжалостно и сурово расправляться с врагами. И как будто все делалось зря. Неужели у Луиль, думает он, задачи непосильные для одного человека? Может, для этого недостаточно его века? Исследователь истории Борисов дает трактовку личности легендарного героя. Тыгын – это колоритный и глубоко содержательный образ в исторической и этнической памяти якутского народа, важнейший компонент самосознания саха. В нем соединились традиционные представления и идеалы о человеке, как позитивные, так и негативные, духовные ценности средневековой культуры, символы целой эпохи. И вот вполне солидарен вот с этой оценкой автор данного произведения. В его романе Тыгын предстает очень сложной и в то же время целеустремленной личностью. Творческая опора на традиции исторических преданий определила сюжетно-композиционную структуру романа, круг основных персонажей, конфликт, стиль. Так, взаимоотношения Тыгына и Бертхара освещены в широком диапазоне традиционного строя народной жизни. Также Ксенофонтов отмечал, что эти два героя оказываются рядом в исторических преданиях. Тыгын и Бертхара в легендах упоминаются всегда рядом и представительствуют, писал он, за два полюса якутской общественности, командной верхушки и народных низов. Так вот с этой сюжетной линией связана одна из кульминационных глав в романе «Цех белого изобилия». Исследователь мифологизма в литературе XX века Мелетинский подчеркивает, что литература генетически связана с мифологией через фольклор, сказания. Он также отмечал и наш героический эпос и писал: миф остается важным компонентом языка литературы в самом широком смысле, как инструмент художественной организации материала и как форма выражения вечных психологических начал, стойких национальных культурных моделей, утверждает Мелетинский. И важен его вывод о том, что мифологизм, как новое явление в литературе XX века, и как художественный прием, и как мироощущение, является феноменом на пути преобразования классического романа. Он опирается, в частности, вот на латиноамериканский роман. И это свойство, мы бы сказали, присуще и якутскому историческому роману конца XX века. Основные аспекты мифологизирования, определенные народно-поэтическими традициями преданий и Оломхо, проявляются в поэтике исторического романа, в образах и мотивах, как арсенале поэтической образности, в идее вечной циклической повторяемости первичных мифологических прототипов, в единстве пространственно-временных отношений, что позволяет воспроизвести мировоззрение, верование народа. Также в работе о мифотектонике текста другой исследователь Тюпа выделяет ритм как речевую генерализацию текста. Я почему привожу этот пример его? Поскольку считаю, что в романе Тыгын-Дархан особое значение имеет именно вот мифотектоника текста, ритм, который как раз опирается на своеобразие эпического стиля Оломхо. Ритм, стиль романа основаны на реставрации архаических пластов языка, на интонации народного эпоса. И текст эпического полотна, основанного на народных преданиях, наполнен поэзией эпического сказания, в чем очень важна роль автора, который в данном случае выступает как в позиции эпического сказителя. Эпический ритм повествования органичен в жизнеописании легендарного героя, что проявляется и в описании природы края. Органическая взаимосвязь человека и природы организует сложную архитектуру текста. Значимо описание походов Тыгына, в которых раскрывается геокультурный образ северного края. Опора на богатый архивный материал позволяет автору в мифопоэтическом ключе ввести в текст эпического полотна
конкретные географические явления, фигуры реальных исторических персонажей эпохи. В эпицентре всех сюжетных линий в романе мифопоэтический локус долины Туймады, колыбели народа Саха. И символическое значение долины усиливает описание окаймляющих ее священных мест, Великой реки, Гурча, Чурмыран, Сурктахая, Эдыхая. И в ход повествования вплетаются и другие явления природы Якутии. Реки Амга, Вилюй, Великие озера Тюнгюлю, Кысхама и так далее. В этом плане география священных мест в романе органично связана с историей народа, с его верованием и традициями. Для романа также характерен анимизм. Анимистическое восприятие природы нашло отражение в многочисленных мифологических персонажах, одухотворяющих мир природы и воссоздающих народное миросозерцание. Это хозяйка матери природы Аналах Чинхотун, духи трав и деревьев, жестокий бык Симы и бог коня Джогэгэй. Суровый Тыгын ощущает на себе умиротворяющее воздействие природы, и в своих раздумьях о будущем народа он постоянно как бы обращается к природе, к небу, к звездам, как бы спрашивая у них ответа на сложные вопросы. Так же, как и отмечал Бахтин, биографическая жизнь невозможна вне эпохи, выходящая за пределы единичной жизни, длительность которой представлена прежде всего поколением. Характер Тыгына раскрывается на фоне эпохи, во взаимоотношениях с многочисленным окружением, но более всего с близкими. В романе выражен один из центральных культов народной веры – культ предков. Отец Тыгына, Муньян-Дархан, в своем последнем слове завещает сохранить единство, землю предков, и говорит: объединитесь, пусть земля, на которой поселились наши деды и пращуры, не останется без хозяев. Естественный ритм жизни природы в основе логики художественного повествования и содействует многоплановому воспроизведению культуры взаимоотношений народа с природой. В мифопоэтическом ключе показан главный календарный праздник Саха, Сех белого изобилия, как торжество возрождения природы, обновление в единстве хозяйственно-трудовых, культурных, а главное – религиозных традиций. В основе праздничного действа поклонение божества моей, Ара-Етойону, небесному Творцу, и кульминация религиозной церемонии показан заклинание, молитва, Алгыс. В центре праздничного действа предваритель народа Тыгын-Дархан в ореоле могущества и славы, призвав все роды для разговора о главном, об устройстве Иль. Сех предстает как апофеоз мирной жизни, символ духовного единения народа и описание традиционного хороводного танца Охопай, полно внутренней экспрессии, поэзии, когда люди в едином порыве воздают хвалу небесным божествам, светлым божествам моей, родной природе, звучащей как гимн самой жизни. Несмотря на трагизм судеб героев, в русле оптимистической концепции Лонхо, в полифонии художественной системы эпического романа утверждается главное – народный идеал мирной, созидательной жизни. В извечной дилемме «война и мир» превалирует приоритет мира, поэзия человеческих отношений, основанных на любви и согласии. В этом плане очень интересна, конечно, женская линия, линия Нирбачан, линия дочерей Тыгына-Дархана, его жены Абый-Дархан. Когда вот эта тема мир и война, мир и счастье, все это получает очень такое сложно психологическое воссоздание. Показав в жанре исторического романа образ легендарного Тыгына и его эпоху, автор устами шамана Одуну высказывает свое творческое кредо. Когда народ забывает свое прошлое, когда вековой опыт предков перестает передаваться от отживших свой земной срок седобородых старцев молодым поколением, то его постигает печальный удел. Он рассыпается, как стадо скота, оставшееся без пастуха, и бесследно тает толще столетий. Так автор отстаивает вековечные принципы
народной мудрости. Далее. Мы скажем, что мифологизм не противоречит реалистическому изображению народной жизни, органично соединив национально-эпические традиции, неомифологизм и возможности реалистического социально-психологического повествования, произведение Далана примечательно жанровым синкретизмом. В нем философия народной жизни представлена в единстве этнографического, социально-бытового, нравственно-психологического и историко-философского начала. Роман Далана современен пафосом возрождения национального самосознания. Благодаря таким произведениям читатель прикасается к истокам духовности, этногенетической памяти народа. И как отметил на обсуждении творчества Далана в Москве Критев Гусев, художественное воссоздание истории родного народа – один из путей, ведущих к подлинному взаимопониманию народов к их сближению. Произведение Далана положило начало романам собственного исторического плана, обращенным в далекое прошлое народа Саха. И по своей философской эстетической концепции, по структурно-стилевым особенностям роман определил перспективы дальнейшего развития эпического жанра. Традиции исторического жанра развили и Петров в своем романе «Отзвуки тех времен», и Харитонов «Аюко. Трактовая дорога», и романы я уже называла Егора Неймофова «Алампа. По лезвию ножа», и роман Николая Лубинова «По велению Чингисхана». Мы бы сказали, следующей важной ступенью в осмыслении философии и истории в якутской литературе стал роман-трилогия Лубинова «По велению Чингисхана». В произведении Лубинова важен также этногенетический аспект. В нем проявилась типологическая общая черта лучших исторических романов современности, опора повествования на богатый архивный материал, на предания, притчи, на сокровенные сказания монголов XII века, что позволило автору углубить эпический план и философское содержание книги. Этой же цели служит и такая композиционная особенность, как эпиграфы, взятые из трудов великих философов и историков разных времен и народов. В трилогии выражена новая концепция исторической роли Чингисхана. Главная роль Чингисхана – объединение степных племен, установление мира и согласия между ними. Его действия основаны на своеобразном моральном кодексе Ясу Чингисхана, в котором так и говорится: объединить всех может жесткий закон. Сильные духом боятся позора, слабые – наказания. Философское звучание романа усиливает утверждение вечных законов природы, великой силы веры. Как отмечают исследователи, религия Великой Степи, тенгрианство, явилась истоком общепризнанных систем мировых религий. Главное в тенгрианстве – вера в единого Бога, духовное начало. Являясь сторонником веры в единого Бога, Чингисхан с уважением относится к другим верованиям и утверждает: пусть каждый поклоняется своему Богу, Сыну, но все подчиняются единому порядку. Почему бы не вложить в эти законы все лучшее, что вынесли народы из тьмы веков? Его названный отец Тогрул-хан глубоко уверовал в учение Иисуса Христа, в его 10 великих заповедей и наставляет: придет день, Иисус сам призовет сердце твое. Концептуально основу многопланового эпического здания романа определяет философия власти. Чем сильнее власть, тем спокойнее жизнь в государстве. Главная цель Чингисхана – создание Иль-Улуса, стоящего на прочном фундаменте справедливости, опираясь, как мы читаем в романе, на добрую волю народов, принявших единый закон сильного правления. В целях объединения в единый народ разных племен Чингисхан проявляет великодушие к побежденным, понимая, что союз с ними прежде всего нужен его народу. Сила монголов в их ясном законе обустройства жизни. Каждый поклоняется своему Богу, но подчиняется единому закону. Именно в единстве перед лицом Джасака подлинная свобода. Автору близко мнение Льва Николаевича Гумилева
не принимавшего идеологию периферийного варварства степных народов. Их заслугу он видел в терпимости и толерантности к соседним народам, в их отношении к ним как к равным, что позволяло сохранить культурно-исторические традиции разных народов. Чингисхан уходит из жизни с чувством исполненного долга. Он уверен, что, опираясь на добрую волю принявших единый закон сильного правления, создал империю, великий Иль, основанный на традициях и обычаях, общих для многих народов. Так он осуществил божественную идею объединения, спасая степные племена от распри и раздоров, установив долгожданный мир от моря и до моря. Многоплановое повествование отличает психологизм, что характерно и в образе вождя. Также наряду с образом Чингисхана выведены индивидуальные характеры его соратников, таких как мужественный и верный Усун. По убеждению главных героев романа, истории творят люди длинной воли. Вот это интересный термин, да? Концепт. Твердо осознавшие свое жизненное предназначение. Мать Ажулун разделяет жизненные устремления сына, является его главным советником и опорой в трудные дни. Ажулун также живет заботами народа, ее отличает государственность мысли, подлинная толерантность. Этногенетическое начало в романе проявляется подспудно, ассоциативно. В самом эпическом слоге текста, основанном на богатых возможностях родного языка, в преданиях и легендах, в реминисценциях из Олонхо, в многочисленных деталях, отсылающих к историческим корням народа племени Уронхаев. Роман о далеком прошлом современен пафосом утверждения толерантности, веротерпимости, гуманизма. Следующий роман, на котором я бы хотела остановиться, но он уже, мы не назовем, что романы Ивана Гоголева исторические, сугубо исторические. У него происходит своеобразная эволюция. От первого во многом социально-психологического романа он идет далее к романам чисто такого философского плана. Поэтому я немного остановлюсь на его романах. Проблематику романов Ивана Гоголева отличает напряженность нравственно-философских исканий. Писатель волнует весь спектр мировоззренческих вопросов, стоящих перед современным человеком. Смысл человеческого существования, вечного противостояния добра и зла, земли и неба. Центральной является проблема нравственного выбора, защиты человеческого человеке. Этапы творческой эволюции писателя выражают его романы «Черный стерх», «Богиня милосердия», «Третий глаз» и «Манчары». Якутский автор следует по пути того же нами упомянутого магического реализма в мировой литературе XX века, характеризуемого выработкой своеобразного типа сознательного, интеллектуалистического, философского использования мифа. В общем так, продолжаю о романах Гоголева. При всем своеобразии каждого из романов Ивана Гоголева им всем присущи черты нового романного мышления, более всего проявившиеся в жанре философского романа. Усиление общечеловеческого гуманистического начала привело в творчестве Гоголева к сочетанию экологической и нравственно-философской проблематики, и в итоге появился в современной якутской литературе первый философский роман. Я имею в виду и «Богиня милосердия», и «Третий глаз», эти романы. Первый опыт широкого эпического повествования в творчестве писателя представлен в романе трилогии «Черный стерх». Произведение в сложном переплетении реалистического и фантастического, этнографического и социально-бытового начала показана жизнь якутского народа в начале XX века. Первый роман писателя отличает тяготение к традиционному реалистическому повествованию. В основе сюжетно-композиционной структуры романа сложное переплетение судеб разных героев, реальных и легендарных, Оюна, Удаганки, Олонхосута, сказителя, народного философа. В воссоздании ментального портрета народа Саха в начале XX века
Значимые концепты Олонхо, Серге, Балаган, Хомус в концептосфере национального мира в романе они являются опорными символами, несущими важную нагрузку сюжетно-композиционной организации, характеристики героев. Идея определяющего значения в жизни народа родного языка претворена во всей сложности проблематики в судьбах основных героев. Они убеждены, что именно в мудрых сказаниях народного поэтического творчества выразились нравственно-эстетические идеалы народа, тяга к прекрасному. Сопоставляя судьбы шамана и Алонхосута, автор видит высокое предназначение народного сказителя в служении добру, в умении силой волшебного слова утверждать веру в жизнь, в доброе начало. Предание о Джерлану Даганке героиня игрой на хамусе, пением, алгысом, благословением облагораживает сердца, спасает, исцеляет страждущих. Новая ступень в разметке романного мышления Ивана Гоголева представлена в романе «Богиня милосердия». Специфика новой художественной мысли определяет особенности композиционной и образной структуры этого произведения. Автор закономерно во главу угла выдвинул традиционные нравственно-философские, религиозные представления народа Саха, выраженные в вере в Аи, верховные божества, в вере в три кута человека, составляющие его суть – Бор-кут и Некут, Салгын-кут. Раздумья о судьбе родного языка составляют концептуальную основу романа. Главного героя, учителя якутского языка Кулугуна, более всего, это уже имею в виду роман «Богиня милосердия», более всего волнует участь родного языка. Он убежден в судьбе языка, судьба народа. Они теснейшим образом связаны. Центральной проблемой в романе связано раздумье о нравственных ценностях народа. Ведь по верованиям Саха в языке душа народа, его жизненная сила, кут-сюр, а материнская душа и некут – это и есть дух родного языка, без чего не может жить человек. Если исчезнет язык, гибнет сам народ. В романе горячо выражен призыв о необходимости защиты, спасения родного языка. Вновь в центре концепта Олонхо, Серге, Хомус, освещаемые в тесной связи с основной проблематикой. И в этом же русле и предание о Сеген-Сербеке, имевшем 7 сыновей. Главное богатство, которое он оставил наследство своим детям, это 3 кута – Салгын, Бор и Некут. Таким образом, в философской проблематике якутского романа главным становятся мысли, раздумья о роли родного языка. Новое нравственно-философское мышление, в центре которого мысль о единстве человека и природы, человека и космоса, о единстве всего рода человеческого, представлено в романе «Третий глаз» Ивана Гоголева. Мифологическая основа пронизывает всю сложную структуру романа. Традиционные религиозные представления Саха определяют философию народной жизни. Реальные герои действуют наравне с легендарными мифологическими божествами Аи, Юрюнгартойон и Яхсютхотун, Аигитхотун. И тут, как мы помним, в романе основная сюжетная линия – это судьба Удаганки, Гарага. В ее судьбе отражаются как раз вот эти сложные проблемы времени, можно сказать, века. Особенную стереоскопичность, глубинный философский смысл придают роману предания, легенды, мифы, свидетельствующие об углублении, опять же, народно-поэтической основы творчества писателя и обогащение концепции мира и человека. Историческое прошлое предстает в преданиях о Мунен-Дархане, Илляе, а мы знаем определяющее концепцию этого романа – это предание о богине милосердия, которая явилась в облике прекрасной девушки к людям, но они не оценили ее души, и в итоге она ушла от них. Тем самым прерывается связь с природой. Вот это символ такой. Опорными символами, концептами вновь выступают сквозные во всем творчестве писателя понятия сюряк-карага, зрение сердцем, кюн-сана, солнечная мысль, алгыс, благословение, юс-харах, третий глаз, аи, дыкмага, священное дерево аи, хомус и далее другие. Роман
третий глаз отличает лирико-философское начало, выраженное в самом определении жанра произведения – роман, поэма. Мифологизированное повествование организовано по законам метафорической ассоциативности. Это же проза поэта. Поэтому тут мы думаем, уместно понятие проза-поэзии. Опора на мифопоэтические структуры расширяет жанрово-стилевые возможности современной реалистической прозы, и произведения якутского автора свидетельствуют, что современный мифологизм тесно связан с философским художественным мышлением. При всем своеобразии каждого из романов писателя им всем присущи черты нового романного мышления, более всего проявившиеся в жанре философского романа, утверждающего общечеловеческие универсальные ценности бытия на грани двух веков. Таким образом, мы можем сказать, что Иван Гоголев является первооткрывателем жанра философского романа в якутской литературе. Он совершил своеобразный творческий прорыв, создав целый ряд необычных, основанных на органичном усвоении народно-поэтических традиций и завоевании реализма XX века философских романов. В целом, вот, поскольку я уже торопюсь, видимо, заканчивать, да, таким образом мы можем сказать, что в концептосфере якутского классического романа выражен идеал как высшая мера человечности. Я имею в виду всех названных авторов. Это такие понятия, как родина, родной язык, природа, любовь к ближнему, семья. В наиболее значимых произведениях воссоздан духовно-нравственный генофонд народа. Национальная классика, эти произведения мы относим к нашей классике, являются основным хранилищем богатств родного языка, позволяющим сохранить все своеобразие, богатство духовного от опыта народа. И в этом, завершая свое краткое выступление, я бы сказала, что, говоря о разновидностях жанра романа в якутской литературе, выделяя исторический роман, допустим, да, философский роман или историко-биографический роман. Тут надо, опять же, ссылаясь на авторитет Бахтина, например, да, говорить, что жанр не является абсолютно чистым никогда. Он соединяет в себе черты многих жанровых видов. Поэтому, когда мы выделяем исторический роман, мы не можем не сказать, что он одновременно и философский, и в каком-то плане и биографический, то есть черты разных жанровых видов. Но имея в виду какие-то основные свойства жанра, какие мы пытаемся выделять такие жанровые виды. А завершая свое выступление, я бы хотела вам порекомендовать, да, немножко порекомендовать свои работы, которые были посвящены жанру романа в якутской литературе. Вот первый у меня была монография «Якутский роман 70-х, 90-х годов 20 века». Эта книга вышла в Новосибирске в издательстве «Наука» в 2014 году. Вторая моя книга, это была учебное пособие, но у нас, скорее всего, это тоже монография. «Зарождение и развитие философских жанров в якутской прозе 20 века». Москва, издательство «Спутник», 2016 год. А третья книга в этом плане, да, историко-биографический роман в якутской литературе, вышла в издательстве «Вечик» в 2020 году. Поэтому я бы хотела отослать вас к своим работам, чтобы более шире представить то, о чем я пыталась вам сегодня рассказать. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Анастасия Никитична, за такой содержательный, значимый доклад, вашу работу. Большое исследование. Спасибо. А сейчас слово Гаврилу Спиридоновичу Угарову, профессору, писателю, фантасту, доктору биологических наук на тему «Некоторые вопросы сохранения здоровья человека на Севере. Традиционные народные современные знания о природе и человеке». Добрый день, дорогие коллеги. Прежде всего хочу поздравить вас с Днем российской науки. Я являюсь специалистом по экологии. Мною издано много трудов, статей, монографий, которые опубликованы в различных
издательствах. Ну, последние это мои издания. Монография «Гипобиология». Она вышла в 2019 году в Москве. Дальше для широкого круга читателей была подготовлена и издана книга «Холод Якутии». Это энциклопедия по холоду. Эта книга в 2020 году стала книгой года. Участвовала в российской книжной выставке ярмарке и там завоевала гран-при. А сейчас в наших магазинах эта книга должна быть, продается, но она не очень дорогая, а содержание очень интересное. Поэтому прошу, кому есть интерес к Якутии, к якутскому холоду, так поинтересоваться этой книгой. Ну, наука изучает все, в том числе и холод. Ну, мы живем в Якутии, где температура крайне низкая, которая зарегистрирована на северном полушарии. И здесь находится полюс холода. Это целых два у нас полюса холода. Первый полюс холода – это Берхайнс, но многие сейчас знают Аймакон как полюса холода. Но разница там температур между ними небольшая. Берхайнска зарегистрирована самая низкая температура – это 77,8 градусов по шкале Цельсия, а Аймаконе чуть ниже, на 0,1 градуса, то есть 67,7 градуса. Но выбрали Аймакон, потому что это по туристической логистике дешевле, лучше, чем Берхайнс. И мы должны сказать, пусть существует два полюса холода. И Берхайнс, и Аймакон. Я думаю, что скоро мы будем и туристов приглашать в Берхайнс. Ну, будучи специалистом по холоду, это моя значительная разработка, это разработка биологической температурной шкалы. Но до сих пор мы пользуемся в своей жизни физическими шкалами. Это шкала Фаренгейта в некоторых англоязычных странах используется. И шкала Цельсия, которая распространена по всему миру. Но биологических не было. А Цельсия, то есть вот термометр соскового Цельсия, мы используем в быту, поскольку до сих пор не было биологической, предназначенной для человека термометра. И такой термометр нами был изобретен совместно с моим сыном Владимиром Гавриловичем Угаровым. Этот термометр был запатентован в Германии. Ну, кроме того, получил сертификат Академии, Российской Академии естественных наук. Вот перед вами изображение вот этого термометра. Вы видите здесь три шкалы. Это шкала Фаренгейта, Цельсия и вот эта шкала Угарова. Так, ну шкала Угарова чем отличается? Отличается тем, что он показывает холод. А холод существующий термометр отдельно не показывает. Холод, оказывается, начинается не с 0 градусов Цельсия, а с плюс 4 градуса Цельсия. Вот и здесь посмотрите, пожалуйста, 4 градуса Цельсия, вот здесь, да. А по Угарову это 0 угаров. С этой температуры начинается холод. Поэтому мороз, холод у нас 4 градуса больше, чем показывает термометр Цельсия. Ну, например, сегодня на улице 29 градусов по Цельсию,
а по шкале Уварова это минус 33 градуса. То есть на 4 градуса ниже. Так, ну, это имеет существенное значение, поскольку осенью, особенно и весной, у нас долго стоит холодная погода. То есть температура от плюс 4 до 0 градусов. Это холод. А ниже 0 градусов это мороз. Холод мы не знаем, поэтому от холода мы не защищаемся. Поэтому вот весной и осенью мы болеем очень часто простудным заболеванием. А причина простуд – это переохлаждение организма. Потому что, смотря существующие термометры со шкалой Цельсия, видим, что температура положительная. Плюс 2, плюс 3, плюс 4. И думаем тепло, и одеваемся легко. В результате чего простываем. А если мы будем использовать термометр биологический со шкалой Уварова, то это уже холод. Поэтому мы должны уже одеваться по температуре. И надо сказать, что в настоящее время есть специальная одежда, которую одевали бы в холодный период года. Ну, существуют демисезонные, но демисезонные мы одеваем обычно, когда прохладно, то есть когда температура опускается ниже 16 градусов по Цельсию, или 12, это уже по Уварову. А специальной одежды, так такой, которую можно было бы носить, и температура, то есть в холоде, ниже плюс 4 градуса Цельсия, у нас пока нет. Вот об этом должны думать наши модельеры, и специалисты по одежде. Так, дальше. Вот мы сейчас страдаем от холода больше, чем мороз. Потому что мороз все мы знаем, хорошо одеваемся, постоянно мы имеем специальную одежду, очень теплую, очень удобную. Поэтому от мороза страдаем только когда ЧП на дорогах, тогда, или по своей, безалаберности, или когда вот люди пьют много и так далее, да, пьянеют. А остальное холод особого вреда в основном не вызывает. Но есть температура, начиная с которой мороз считается особо опасным. Это температура, когда опускается ниже минус 40 градусов Цельсия, или по шкале Уварова это минус 44 градуса. Почему опасная? Вы, наверное, заметили, когда очень холодно, это вот именно 40, минус 40 ниже, воздух изо рта вырывается с шипением и образуется густой туман. И в это время вот город, деревни, где много людей, машин и скота, там опускается густой такой туман, как молоко, говорит поляк. Вот. Это так называемый северный смог. Вот. Северный смог, который очень опасен для здоровья. Потому что вот центром кристаллизации вот этого смога или тумана нашего, да, вот являются частички, не сгоревшие частицы топлива перед сгоранием, двигатель внутреннего сгорания, или дыма. Кроме того, могут быть и бактерии, даже группа вирусов и так далее, которые поступают в наши дыхательные пути и вызывают болезни дыхательного органа. Поэтому Якутия занимает одно из первых мест России по количеству больных по органам дыхания. А болезни органов дыхания являются для Якутии краевыми, так, наиболее распространенным. А частица
Вот и здесь на помощь переходит шарф. Мы все знаем, что шарфиком все мы пользуемся, так детей наших, так вот это шарфиком себя тоже, да, вот когда морозная погода, холодная погода, да. Но это не гигиенично, потому что шарфик очень быстро загрязняется. Вот, наверное, вы знаете, когда вы это носите маску, там написано, носить только в течение 2 часов. Почему? Потому что там накапливается большое количество микробов, вирусов даже так, да? И они там, влажно оставаясь там, они размножаются. И вдыхая их, мы вредим своему здоровью. А вот этот шарфик там мы носим целую зиму, а там стираем, наверное, раза 2. Поэтому шарфики, которыми мы сейчас пользуемся, являются распространителями инфекций вот дыхательных путей. Не только дыхательных, может быть, да? Вот, поэтому пришло время отказаться от шарфа. Теплых, наших, красивых, ну и так далее, да? И что я предлагаю? Я первое время думал даже придумать специальную маску. Но вот появилась пандемия, и сейчас мы используем медицинскую маску, которая довольно хорошо защищает от бактерий и частично от микробов. И мы привыкли к этой маске. А эта маска защищает не только от этого смога. Этот смог, между прочим, я называл в своей монографии саха-смогом, поскольку якутский смог. Так? Ну, это отличает от других смогов тем, что он образуется только в холодных условиях. Якутский смог, поскольку Якутии такие смоги встречаются очень часто. Вот маска защищает от смога. Так? Таким образом, мы защищены от вредного действия этого смога, от холода. Воздух, кроме того, согревается, нагревается, и поэтому большого вреда для дыхательных путей не оказывает. Вот. И я думаю, что когда пройдет пандемия, мы не должны в холодный период года забыть маски. Так, маски надо носить в зимнее время всегда, потому что полностью заменяет шарф. Так, и защищают от холода наше лицо, кроме того, очищают воздух. Вот. Дальше. Холодные условия, морозы, да, требуют от нас этого особого здоровья. Мы северяне привыкли к этому холоду, но все равно мы уязвимы, да? Но все-таки сохраняем здоровье благодаря хорошей одежде, защищающей от мороза, а кроме того, от рационального питания. Вот. О питании вот я хочу несколько слов сказать, да? Так. Питание должно быть сбалансировано. Когда мы сбалансировано, говорим сбалансировано, да? Должны иметь в виду, пища должна быть сбалансирована по белку, жиру, углеводам, витаминам и по минеральному составу. А такого подхода у нас, такой подход мы не особо соблюдаем. У северян особый тип питания. Это белково-углеводный, белково-жировой тип питания. То есть для здоровья северяне требуется большое количество белков, жиров, конечно, углеводов. Да? А у южан, где температура умеренная, у них белково-углеводный тип обмена. То есть белково-липидно-углеводный тип обмена. Так? Им не нужно особенно много белков, поэтому им достаточно вот
овощей, фруктов, небольшого количества мяса, рыбы и так далее, да? Вот. И вот еще я хочу сказать, и здесь вот наши традиции. Это строганина. Спасибо, когда я говорю строганина, и когда мы слышим слово строганина, сразу вспоминаем рыбу. Чир, там, да, омуль и другие рыбы. Но я хочу сказать, это рыба жителей севера, арктического региона. Ну, там якуты есть, в основном мельпена, юкагиры, чукчи и другие так, да? Да? Вот это их пища. А пища центральных, строганин для центральных районов Якутии, для жителей, это строганин и зелень, вятина. А раньше есть конина делать. Это очень вкусная, очень питательная пища. Кроме того, мы в Якутии кушаем полувареное, да? Мясо, да? Или стейк, можно сказать так, да? Вот, наверное, сейчас это всем знают модный стейк, который как будто придумали англичане. На самом деле стейк это такой стейком не называем, это исконная якутская пища. А там сохраняется много витаминов, много полезных веществ. Так, кроме того, я предполагаю, что вот в сыром мясе и сырых овощах есть какое-то поддерживающее жизнедеятельность человека живое вещество, которое пока наукой не исследовано, и много об этом не говорят. Но я вот так предполагаю, что не вареной пище, а вот в мясе, даже замороженном мясе, так, овощах, сырых, фруктах, там имеется вещество, которое поддерживает, хорошо и здорово поддерживает нашу жизнь, наше здоровье. Это живое вещество. Да. Еще я хочу сказать, что долгое время все осуждали жирную пищу. Но жир – это главное вещество нашего организма. Покажите, пожалуйста, там мембрану и клетку. Так, где-то в конце, в самом конце. Вот. Вот в самом конце. Это клетка. Клетка – это элементарная частица или единица всего живого. Это генетическая, структурная, функциональная единица всего живого, в том числе и человек. Он вот состоит из мембраны наружной оболочки, вот такой, да, так, и много органоидов, вот очень полезных, важных. Это вы знаете, митохондрии, например, ядро, да, так, да. Ну, их много, около 18 их, да, в настоящее время изучено. Вот все они, начиная с наружной мембраны, имеют мембранное строение. Покажите, пожалуйста, последний рисунок, дальнейший рисунок, мембрана. Так, вот мембрана, вот строение мембраны. Вот эта мембрана, видите как, да? 80% примерно состоит из жира. Вот это жирные молекулы, видно. А вот это белки, белок интегральный, полуинтегральный, периферический белок, так, да, так? Это битых, в зависимости от того, как они расположены относительно клетки, так? То есть мембраны. А основная часть – это жиры. Когда жира нету, то клетка сохнет, морщинством становится также мембрана. И свою функцию не выполняет. А функция, основная функция жизнедеятельности организма – это функция мембран. Покажите, пожалуйста, еще обратно клетку. Так, обратно клетку. Вот видите, да? Вот это основные клетки, все клетки, кроме клеточного центра, так, да, центрольный называется, центросом, так,
все остальные оргanoиды, они имеют мембранное строение. Вот пластиды, так, ну, или пластиды, так, да, это митохондрии, так, клеточные, вот остальные структуры, все, которые мы вот здесь видим, они все окружены мембраной. Кроме того, имеется выпячивание, вот митохондрия, да, эти митохондрии, это выпячивание мембран. То есть вот они функционируют, они пропускают пищевые вещества, отпускают так, да, кроме того, на поверхности мембран находится большое количество ферментов, которые переваривают пищу, транспортируют пищевые вещества, минеральные элементы и так далее. Поэтому в нашем рационе должно быть достаточное количество жиров. Поэтому от жира не отказывается. Сейчас наука тоже поверила в жирам. Так. Гаврил Дмитриевич, А? я должна предупредить, что время наше истекает, к сожалению, технически. Ага. Я благодарю всех за участие, желаю здоровья, благополучия. А вы, пожалуйста, продолжайте, когда закончится, наше мероприятие закончится. К сожалению, технически. Примерно. Потому что я хотел бы еще много сказать. Так, да? Так. Ну, давайте продолжим, да, так, ага. Ну, для того, чтобы надо есть сливочное масло. Ну, кроме того, источником масла для человека, этого живого для человека, самым подходящим является семенное сало. Поэтому приготовьте себе семенное сало кубиками. Держите, вот, ну, соленое продается. Держите в холодильнике и время от времени кушайте вот это семенное сало. И кушайте хлеб с маслом, сливочным. Сливочное масло даже не влияет на это деятельность поджелудочных желез, а поджелудочная железа очень чувствительна к излишку жиров. Дальше, о минеральных веществах. А минеральные вещества – это всего человеческому организму необходимо 7 макроэлементов. Это калий, кальций, натрий, фосфор и так далее. Так, вот. И я о кальции хочу сказать так, да? Вот кальций откуда мы должны брать? Кальций, давайте все мы знаем, что холодец – прекрасные блюда. Холодец. Вот холодец содержит большое количество кальция. Так, и очень много минеральных веществ, в том числе макро- и микроэлементов. И вот эти микроэлементы и макроэлементы мы все полностью получаем от этого, от холодца. Поэтому замораживайте холодец и держите тоже морозильника, и от времени используйте вот этот холодец. Так, как источник минеральных макро- и микроэлементов. Сейчас возвращаемся к вот этому холоду. Покажите, пожалуйста, боки. Так, якуты думали, что мороз начинает приносит дух дела. А источником мороза является этот бык. Так? А в настоящее время большинство людей думают, что